Art. Да, у, на, у меня новый скин. И вот такой у меня скин. Ставьте лайк, если вам понравился мой скин. Так, ну сейчас мы выберем карту. Заходим. Так. Вот. И мы заходим за синих. Давай, заходи. Заходи. Если вам и правда понравится мой скин, то ставьте лайк и ставьте лайк скину моего друга. Да. Так. Если что то, ну мой... он мне не друг, а он мой двоюродный брат. Поэтому если что то он он может будет снимать некоторые видео у меня на канале. Я просто ему разрешаю. Потому что он свой канал еще не знает, как создавать. Так что некоторые видео он тоже будет выпускать. Поэтому, если что, то ставьте лайки на его видео. И если вы хотите, чтобы вышло следующее видео по Бедварсу, то я хотя бы жду, чтобы набралось хотя бы 10 лайков. Да. Ну а если будет больше, то будет просто хена. Так. Так, сейчас, минутку. Так. Так, вот. Вот. Вот наша команда. Так, мы начинаем игру. Так, так, так. У нас немножко лагает и нас бьет. Тупой слизень Какой же ты тупой. Ай! Ай! Слизень пинает нашего чувачка. Пинаем слизня. А нет, он нас сейчас отпинает. А, он, он отпинал его. Тупой ай! Слизень очень сильный. Он, он нас бьет так. Ну, ничего, мы ему, мы ему будем пустить. Так, устроимся понемножку. О, кто-то... Кто-то пишет, кто читер. Ну, если вы не люб... Кто не любит читеров, то пишите мне в комментариях. И я буду знать, кто любит читеров, а кто нет. Так, ну, как я, я сам читерал. Ну так, иногда люблю, иногда нет. Да, поэтому... Я не знаю, бывали такие у меня моменты, что вот, например, играю я в ПВП, и у меня очень хорошие ресурсы. Ну и в общем, я играю, играю, всех убиваю. Потом приходит какой-то читер с аурой, это, аура это такой типа чит, который вам э, позволяет. Ну, вы можете с помощью него не, сами не развертаться и не клакать, ну, не кликать мышкой. И просто аура будет бить за вас. Всех, кто находится возле вас, и всех, кто хочет вас ударить. Да. Так, так, в общем, приходит читер с аурой и начинает меня гасить и убивает. И он меня убивает и забирает все мои ресурсы. Вот представьте, такой сценарий. Как бы это было не круто, если бы вам такое сделали. Это что, херабрин? А нет, показалось. Так, и вот так вот. И мы пришли, и мы пришли. Ой, Ой, и к нам тоже пришли, и к нам тоже пришли, и к нам тоже пришли и на спинаю, да, божечки, какие же они сильные! Бежим, бежим на базу, бежим на базу, бежим к ним на базу, все, бежим, бежим. Все, так мы им путь сломали, теперь бежим, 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 бежим к ним на базу. Бежим тайненько, так тихенько, тихенько пробираемся. Тихонечко, тихонечко. Так, нет-нет-нет, тут нас могут спалить. А? Так, блин. Как же это тяжело быть таким, таким беспалевным. мы тихонечко, беспалевно пробираемся к ихней кровати. Да, тихонечко. Так, тихонечко, тихонечко. И смотрите, что мы сейчас сделаем. И думает кто как как нас могли сломать так, хоп и мы спрятались и мы его пинаем все одного мы убили все минуса нули жестко минуса нули так, то жестко мы минуса нули. Ну что? И... Так, мы захватили базу зеленого. Круто! Теперь у нас появилась база для лупа. так Здесь мы купим себе оборону. Ну и что-то типа такого. Так, да. Купим себе нагрудник второго уровня. Броню себе купим. Это обязательно. Потому что мы умрем без брони. И все, и нам капец. Так, купим себе меч второго уровня. Купим еды. И нужны нам блоки. Вот блоки нам сейчас нужны как как никогда. Да. Так, сейчас мы постараемся как-то так сделать, чтобы путь проходил только к нам на базу. Да, вот такой мы. Вот такие мы ступенечки строим здесь. Ой, и нас сбили. Да, Конечно, не круто, что нас сбили, но мы как ниндзя пробрались. Мы пробрали, мы просто как ниндзя. Тихонечко так прошли, зарашили их. И все, мы ниндзя. Да. Посмотрите на меня, я же просто ниндзя. Да, я ниндзя. Конечно, у меня стрела в голове, это, это это не это не по -диндзерски. Ой, а где железо? Ой, у нас нету железа. Нахвальный вот, снизит. Нахвальнизи. И он нас ударит, то будет очень плохо. Так. Ну и мы сейчас постараемся всей этой беготни зарашить тихонько желтых. Нет, желтых не вариантов.

так, ну тихонько будем прыгать. Ой. А, кажется, нашего, точнее, моего брата убили. Ой, нас, к нам гости, к нам гости. Пацаны, живите. Круто. И что меня спасет? Привет. Как дела? Как живешь? Че жрешь? Как дети? Нет, нет! За что? За что? О, помогите, спасите, дайте блоков! ой, моя антивирус. Эй, помоги, братан! Братан, помоги! Давай, дай блок! Дай блок! Блок! Кинь, кинь, кинь блок! Кинь блок! Дай мне блок! Блок! Дай мне блок! Нет, нет, не прыгай! Просто дай блок! Да! Спасибо! Спасибо! Нет! Тупой житель. А -а -а -а, что это такое? <связывая> О, не бей меня, пожалуйста. Давай, давай, житель, ты мог бы, пожалуйста, отойти. Я мог бы вообще исчезнуть. И как я только смог сюда попасть. Убейте меня. Убейте. Да, да, нас подстрелили. Нет. брать. Бейте. Нет. Нет. Мы теперь здесь вдвоем. Нет. Мы теперь вдвоем здесь. Что нам теперь делать? Убей. Красный, желтый. Давай, стреляй. Да, спасибо. Спасибо. Большое тебе спасибо, что спас меня. Я же тебя так долго ждал. Я же тебя так долго ждал. Я ее очень долго ждал. Так, ну все. Нас сломали, но может мы сейчас возьмем себе мечик. Возьмем себе блоки. И ген, ген, замечпаемся. А, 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 мы подгорели. Мы сильно подгорели. Давай же, выйди на честные пи, -пи, -пи. Блин. Какой же он боегус. Что боегус, он стекло. Да? Э, ой! О, мы живы! Мы живы, ваши. за ногу. А, ну... Так, сейчас, если мы умрем... Ай! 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 Ой, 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 ой. Так, мы единые, кто остались. Из все, кто И все, и мы умираем. Да, мы умерли. Так, ну, в общем, игра была очень быстрая, поэтому всем до встречи. Ставьте лайки и подписывайтесь. И всем пока!